Привет! Это программа «Донбасс. Будущее». С вами Андрей Дегтяренко. В каждом выпуске мы говорим о самых сложных и важных вопросах, связанных с мирным процессом и реинтеграцией отдельных районов на востоке Украины. Наша сегодняшняя тема – боятся ли жители Донецка и Луганска возвращения в Украину сегодня, спустя 7 лет после начала конфликта, и как снизить уровень взаимного недоверия. Чего опасаются дончане в случае возвращения города под контроль Украины? Эксклюзивный опрос реальной газеты. Нам хочется общаться, с детьми видеться, с внуками видеться, поэтому очень хочется, чтобы какие-то соглашения с Украиной наладились. Как украинская власть и общество могут противостоять пропаганде и разрушать страхи жителей ОРДЛО? Люди, які не вчиняли воєнних злочинів, не будуть нести за це відповідальність. Тобто вони не можуть нести відповідальність за факт окупації тільки фактом свого проживання на цій території. Что о возвращении Донецка и Луганска думают жители подконтрольного Донбасса? Опрос из Мариуполя. Нет, я считаю, что это хорошо будет, если они вернутся. Если бы даже и Крым вернули, и я считаю, было бы очень хорошо. С самого начала конфликта на Донбассе Российская Федерация и ее прокси ЛДНР управляли людьми, в том числе с помощью страха. Чтобы его разжечь, создавались фейки о распятых мальчиках и автобусах с правым сектором, байки о сланцевом газе и геноциде русскоязычных. Но нельзя отрицать, что в ходе боевых действий происходили и продолжают происходить реальные нарушения прав человека и военные преступления. От этого страдают мирные жители с обеих сторон. А люди на неподконтрольной территории, кроме боязни за свою жизнь, здесь и сейчас все 7 лет живут в страхе, что и в случае реинтеграции никто не обеспечит их безопасность. Наши корреспонденты спросили у жителей Донецка, чего они боятся в случае возвращения под контроль Украины. Боятся, мы все боимся, так скажем, и войны боятся люди. И всего. Это тут вот как-то в центре, а по окраинам все равно, как стреляли, так и стреляют каждый день. Меня лично, например, ребенок, внуки, все вон там, получается, за границей. Поэтому нам хочется общаться, с детьми видеться, с внуками видеться. Поэтому очень хочется, чтобы какие-то соглашения с Украиной наладились. И чтобы мы могли ездить свободно, никто, чтобы нас не преследовал. Мне хочется, чтобы мир наступил, и чтобы было все мирным путем урегулировано. Понимаете, опасаемся мы того, что прилетит к нам, а то, что сюда зайдет Украина и будет нас тут геноцид, и я не думаю, что это допустит. Мировая общественность, я смотрю на это, смотрит сквозь пальцы, а Россия не допустит. Ну а почему нет? Главное, чтобы войны не было. А так, между собой, почему? У меня там родственники. Почему к ним не съездить, они ко мне могут приехать? А то, что политика делает, отражается все на мирных жителях. Почему оттуда вот военные переходили на нашу сторону? Их-то преследовали, значит, там. Я думаю, опасность будет, но общаться между Украиной и ДНР обязательно надо. И выяснять, и находить точки соприкосновения. Но я не думаю, что к нам лояльно будут относиться правительство Украины, к жителям ДНР. Отрицательно будут относиться. Я так думаю. Но должны, конечно, к чему-то прийти, границы открыть. Там очень много родственников у людей. Я думаю, что да, нужно. При общении это все вопросы поднимать. Конечно, минус вот это, в этом и заключается, что может быть нагнетание, скажем так, давления на народ ДНР со стороны западноукраинского населения, настроения правительства. Вот основной минус. Сказать, боюсь, очень этого не хотим. Хотим самостоятельности, свободно изъясняться на родном языке, проводить свои выборы свободные в ДНР. Да, я хотела бы, чтобы сейчас я собираюсь ехать на Украину к внучке через Россию, потому что раньше мы ездили через Украину.
Вот. Мне бы хотелось, чтобы открылось, но я не верю тому правительству Украины, что они пойдут на условия наши, на те, которые нам было бы лучше жить. Поэтому очень хотелось бы, чтобы наладилось отношения, но я думаю, Зеленский мы никогда не наладим ничего. Он не пойдет ни на какие уступки, и тем более даже сейчас страшно ехать на Украину. Мне жутко ехать туда, Вот. Но факт тот, что детей формируют иначе, чем мы. Я всегда ей звоню и говорю, учти, ты родилась в Донбассе, ты знаешь, что корни твои, деды здесь. Вот. Вот это страх берется. Всегда переезжаешь границу украинскую, и тебе берет жуть, вот так вот подкатывает, что а вдруг, ни за что, ни про что, тебя раз и все, и ты исчез. А случаев было очень много, когда исчезали дончане на границах. Все. Поэтому, я не знаю, касается, да, нам тяжело пенсионерам, да, за пенсию мы не получаем, потому что ездить через Россию, кто поедет за пенсией через Россию? Там вся пенсия уходит в один конец. Да, я хочу говорить на русском. Я здесь выросла, ходила здесь в школу, и мне рассказали, что русский язык мой родной. И это у меня уже зафиксировано. Интересно, как живут люди по ту сторону линии разграничения? Подписывайтесь на канал и ставьте лайк под видео. Если у вас есть родственники, живущие в Донецке и Луганске, пишите в комментариях, какие опасения и страхи есть у них. Дальше будет больше. Какие страхи и опасения относительно возможного возвращения под контроль украинской власти царят на неподконтрольных территориях? Мы опросили всех своих знакомых в Донецке, Луганске и других населенных пунктах неподконтрольного Донбасса. А также пообщались с общественниками, которые работают с этой темой, и постарались собрать и разложить по полочкам самые основные из страхов. Давайте разбираться. Первое – продолжение боевых действий. В первую очередь люди в Донецке и Луганске боятся продолжения острой фазы конфликта с обстрелами, гибелью мирных жителей и неразминированной территорией. Второе – физическая безопасность в случае реинтеграции. В случае завершения боевых действий и реинтеграции в Украину люди больше всего боятся за безопасность себя и своих близких. Этот блок страхов очень широк и детализирован. Многие считают, что их ждет расправа со стороны Украины, зачистки неугодного населения, особенно тех, чьи родственники служили в военных и силовых структурах группировок ЛДНР. Действительно, есть люди, которые считают, что Украина может создать фильтрационные лагеря и карательные батальоны националистов для зачистки ОРДЛО. Жители Донецка и Луганска опасаются, что будет введено наказание за двойное гражданство, СБУ будет принуждать мирных жителей к сотрудничеству, клевете и доносам, что будет проводиться призыв на срочную службу в вооруженные силы Украины, где над ними будут издеваться из-за происхождения или различия политических взглядов. Еще людей волнует вопрос, а кто будет решать, кого казнить, а кого помиловать? Третье. Непризнание документов и прав собственности. Третий большой блок страхов, связанных с возможной реинтеграцией, это страхи, связанные с непризнанием документов и прав собственности, стажа трудовой деятельности, опасения, что Украина так и не выплатит жителям долги по заработной плате и пенсиям. Четвертое. Язык и культурные различия. Четвертый блок – это вопросы идентичности – языковой, культурной, духовной. В этот блок входят опасения насильственной украинизации, декоммунизации, переименования, снос памятников, захват православных храмов, запрет детям изучать русский язык в школах и тому подобное. Пятое. Организация власти и правопорядка после реинтеграции. Еще один вопрос, который волнует людей по ту сторону блокпостов. Кем и каким образом будет осуществляться контроль правопорядка в случае реинтеграции в Украину? Будут ли наказаны за военные преступления виновные со стороны Украины? Как будет проходить порядок назначения руководства на данных территориях? Опасения, что диалога между властью и народом не будет. Опасения, что в случае реинтеграции правительство Украины не допустит местных коренных жителей этих территорий баллотироваться в органы государственной власти и местного самоуправления. Шестое. Отношения с РФ. В этом блоке главный страх в том, что Украина может закрыть границы с Российской Федерацией, а ведь у многих жителей ОРДЛО там родственники. Седьмое. Финансово-экономические вопросы. В последний блок мы выделили вопросы роста цен на коммуналку, за жилье и даже просто в магазинах. Также люди боятся того, что медицинское обслуживание станет платным. Еще присутствует страх, что разрушенное жилье и инфраструктура населенных пунктов в ОРДЛО так и не будет восстановлена властями Украины. Как видите, внушительный список, но преодолеть эти страхи можно, если работать с ними уже сейчас, говорит наш эксперт.
Ну, перш за все, нам треба говорити про наше ставлення. Якщо ми говоримо, що весь цей конфлікт є інспірованим зі сторони Російської Федерації, люди на тимчасово окупованих територіях є заручниками цієї ситуації, жертвами цієї ситуації, а не її архітекторами. Не вони її видумали, її видумала Російська Федерація, привнесла разом зі зброєю, фінансами і такої агресивної інформаційної політики, то тоді і вся комунікація, всі дії держави повинні стосуватися навколо цього, що люди, які не вчиняли воєнних злочинів, не будуть нести за це відповідальність. Тобто вони не можуть нести відповідальність за факт окупації тільки фактом свого проживання на цій території. Питання найголовніше держави – прокомунікувати те, що насправді кількість воєнних злочинців – це дуже-дуже маленька частина від загального населення. А здебільшого населення ми реінтегруємо. Ми його чекаємо тут. Ми хочемо, щоб воно працювало, жило на благо і розвиток української держави, щоб ми всі разом жили в одній країні, як жили до початку збройного конфлікту. Україна насправді є підписантом декількох документів, які стосуються протидії безгромадянства, щоб люди не залишалися без громадянства. І виходячи з нинішньої політики, ми не визнаємо громадянство, видане на тимчасово окупованій території Крим, ми вважаємо його примусовим. Ми не визнаємо документи, отримані на території Донецької та Луганської області, паспортні документи, які роздає Російська Федерація. На цих територіях, і тим паче, не визнаємо документи так званих ЛНР, ДНР. Тобто, по факту, ми не говоримо про те, що є добровільне набуття громадянства, бо ми його не визнаємо. І це означає, що немає підстав позбавляти українського громадянства, тому що тоді людина залишається без громадянства, без захисту якої би то ні було держави. А тем временем с каждым годом ситуация на неподконтрольных территориях ухудшается. Закрываются предприятия, на работающих месяцами не выплачивают зарплату. Тарифы повышаются, а качество коммунальных услуг, наоборот, снижается. Тем временем с экранов телевизоров, из местных газет и рекламы на улицах людям внушают: может, здесь у нас в жизни не сахар, но вот там, в фашистующей Украине, вообще кошмар. Из-за страхов люди мирятся с другой реальностью, которую им навязывает Россия. Мы отправились в неподконтрольный Луганск, чтобы показать, под какие темы сегодня заточена местная пропаганда и какие вопросы при этом реально волнуют простых мирных жителей. По данным группировки ЛНР, на подконтрольной ей территории проживает 1 400 000 человек. Более трети из них – люди старше 55, для которых пенсия – единственный источник дохода и средства выживания. Работающих предприятий осталось мало. Около 1500 шахтеров потеряли работу из-за ликвидации оккупационными властями ОРЛО угольных предприятий. Это следует из сообщения так называемого Республиканского центра занятости. Совместно с Министерством социальной политики мы уже начали работу по разработке государственной программы оказания трудоустройства занятости как раз высвобождающимся работникам этих ликвидированных убыточных угольных предприятий. Представители группировки ЛНР заявляют, что средняя зарплата 18 000 рублей. Это примерно 6,5 тысяч гривен. Но квалифицированный работник Алчевского металлургического комбината, одного из немногих крупных промышленных производств, оставшихся в ОРЛО, должен получать 10-12 тысяч рублей. Должен, потому что задолженность, накопившуюся за 6 месяцев после смены собственника Внешторгсервиса, компании, которая контролирует все большие заводы и шахты в ОРЛО, якобы только начали выплачивать. Зато российского инвестора Юрченко уже активно пиарят. На прошлой неделе была выплачена заработная плата в разных подразделениях. Она составила от 1,5 до 2 месячных заработных плат. Мы планируем эту работу продолжить и в течение 3 месяцев погасить всю задолженность по заработным платам перед сотрудниками, кто работает на предприятии, кто остался верен. Многие едут на заработки в Россию или Украину. Массово пытается уехать молодежь. Хорошо чувствуют себя лишь силовики и предприниматели, чей бизнес как-то связан с госорганизациями. Люди делятся наболевшим в соцсетях. Сейчас топ-темы недовольства и негатива – проблемы с ЖКХ.
Люди жалуются на протекающие крыши в квартирах и подъездах, проблемы с вывозом мусора и ржавую воду из кранов. Самые серьезные проблемы с водой. Подается по расписанию раз в 2 дня на 8-12 часов. Нужно успеть помыться и пополнить запасы. Лугансквода приостановила подачу воды в Ровеньки, об этом сообщила пресс-служба предприятия. При этом коммунальные тарифы только растут. Группы и каналы в соцсетях, где люди в открытую обсуждают проблемы и жалуются на власть, нередко блокируют силовики. Жизнь для обычных луганчан сильно усложнилась еще из-за постоянного переоформления документов. Разговоров о возврате в Украину среди людей все меньше, равно как и о вступлении в состав Российской Федерации. В свою очередь, в местных СМИ о реальных проблемах говорят редко, но зато постоянно рассказывают о том, как плохо жить в Украине. Враги России уже много веков стараются ослабить, а лучше уничтожить православие. Украина давно стала полигоном бигфармы. Причем новые лекарства испытывают даже на детях. Украина и Запад взрастил на Украине своими собственными руками вот этот фашизм. Впрочем, ничего хорошего от киевского режима мы уже давно не ждем. В печатных СМИ такая же ситуация. Газетные заголовки пестрят критикой украинской власти. Вот всего лишь несколько цитат. Зеленский считает непокоренный Донбасс чужим. Украина готова отказаться от политического диалога. И все в таком духе. Разжигание ненависти к Украине резко контрастирует с восхвалением Путина и России и пиаром местных самопровозглашенных властей. Но опасения в случае деоккупации отдельных районов Донеччины и Луганщины есть не только по ту сторону линии фронта. Мы решили узнать, что об этом думают в Мариуполе и ждут ли возвращения неподконтрольных городов. Нет, я считаю, что это хорошо будет, если они вернутся. Если бы даже и Крым вернули, и я считаю, было бы очень хорошо. Нет никаких опасений. Есть, не надо нам. Значит, я за то, чтобы, значит, линия разграничения, это как, помнишь, линия Маннергейма, а это будет линия Порошенко. Вот. И линия разграничения. И так и оставить, как вот ГДР и ФРГ. У нас ФРГ, Украина, а то ГДР, значит, советская. Я боюсь людей, которых изменився менталітет. Вони совершенно вже не наші люди. Їм важко навіть зрозуміти, з нами однією мовою розмовляти. Хоча багато з них є моїми приятелями, друзями, навіть такими дуже близькими. Але в них змінився менталітет. Вони зовсім по-іншому дивляться на ті речі, які ми звикли тут за ці роки переживати. Вони нас не розуміють багато в чому, але є і багато людей дуже гарних. Хотілося б, щоб ми з ними були, а всі інші нехай поїдуть до Росії. Нет. Мне кажется, это будет положительное, событие. Ввиду того, что Украина еще поддерживает пенсионеров, которые находятся на территории. Я не видела еще с той стороны опасности. У меня там знакомые проживают, родственники жили. Там им пришлось убежать, потому что бомбили. Кто бомбил, непонятно. Вот. И поэтому опасности с той стороны лично я не вижу. Украинские власти уверяют, что их цель – безопасное возвращение ОРДЛО под контроль Украины. Министерством реинтеграции в кооперации с правозащитными организациями был разработан проект закона о переходном периоде. В нем предлагается внедрить элементы переходного правосудия, восстановить работу судов на деоккупированной территории, закрепить соцгарантии для жителей Донбасса, создать механизм признания фактов рождения, смерти и бракосочетания, сформировать кадровый резерв госслужащих и полицейских для работы на территориях после деоккупации, урегулировать вопросы ответственности, амнистии и иллюстрации за все действия, которые были совершены на оккупированных территориях. Итого 100 страниц текста о настоящем и будущем, как жить в течение 25 лет после возвращения Донбасса. Місія цього законопроекту – це збереження і зміцнення зв'язків між людьми, які живуть по різні сторони лінії дотику або адміністративної межі. Що це питання, ще раз повторюю, визначеність та відновлення довіри, створення атмосфери довіри між людьми, тому що без цього, звісно, говорити про повернення території можна, але от про повернення людей ментально і інтеграцію їх в вже простір загальноукраїнський без довіри, звісно, неможливо.
Вот таким был наш выпуск. Если он вам понравился, нажмите лайк, чтобы его увидело как можно большее количество людей. Пишите в комментариях, что нужно делать, по вашему мнению, чтобы развеять страхи наших сограждан по обе стороны линии разграничения. И предлагайте темы для новых выпусков. Не забывайте подписываться на наш канал. На этом все. До свидания.